Друзья, всем привет! Сегодня у нас 5 ноября, сегодня праздник в Англии, и этот праздник называется Guy Fawkes Night. Сегодня у нас такой достаточно насыщенный день, мы запланировали сначала поехать в Баф, там погулять, и, конечно же, я для вас сниму некоторые моменты, может, немножко расскажу, не знаю, как получится, потому что мы туда едем не одни, с друзьями, поэтому вот так, а потом мы поедем на салют. Вот. И я надеюсь, что вам понравится это видео. И, конечно, комментируйте, лайкайте. Очень жду ваши привет. Ближе к спине. Да, вот, ребятки, мы в Бафе. Приехали. Привет. Слайс. Дима и Лена. Да, Приятно привет. познакомиться. Ярослав Кришкин, Июнь 2013 года. Дима уезжает на все Смотри, ты лето. хочешь на камеру, ты уверен? Я не уверен. Ты вырежешь. Нет, ну мы сейчас дойдем до реки. Весь город из него и построен. Если что-то реставрируют, то именно таким камнем. Да. Такой исторический город. Идем по солнечной стороне. Беляши? Ребят, мы сейчас находимся в Saint Michael's Church в Бафе. И вот несколько кадров отсюда. Здесь прикольно. Вот такие здесь интересные ручки. Первый раз такой вижу. Прикол. Да. Это Юра мне показал. Юра, молодец. Вот так выглядит со стороны Saint Michael's Church, в которой мы были внутри. Да. Ты с тобой как за ребеночком бегал и где-то там пропала. Ну я здесь. Такое вот местечко крутое. Он зимой, по-моему, бесплатный. Я не знаю, как сейчас. Ривер Эйвен. Вот такой очень-очень-очень классный водопад. Это вообще изюминка Бата. Такое местечко крутое. Очень крутое местечко. Все уделяется с твоего Да. держателя. Сегодня так тепло. Удивительно вообще. Я очень удивлена. Погода шикарная. Я, по-моему, уже рассказывала в своем первом влоге, что я ужасная мерзлячка. И мне вообще не холодно. У меня даже руки теплые. Вот там внутри кафе. Здесь кафе. Инстаграма. Я, конечно, не Такие вот здесь выпечки. Ой, сладкоежки. Вот посмотри, вот это вот. Меренга. Меренга. А это что же? Вишня? Нет, там рубард еще не ревень. люблю, рубард. А здесь вишни. Ты моя матрешка. Я там тут фонтан, можно Улыбайся, больше улыбайся. Что ты дальше? Горячую воду. Так. Вот такой вот парк. Моего пса. Закончите предложение, пожалуйста. Что это значит, интересно? Электрический велик? Опа!
Как-то вот эта штучка же напоминает. Welcome to Windcamp. Так, и вот здесь мы ходим. Ну вот, you are here. Вот мы здесь. Так, мы сейчас зашли на мостик. И с этого мостика смотрим опять же на вид этого водопада. Такая осень яркая. Ну, уже, в принципе, ближе к зиме. Уже почти все опало. Мы опоздали на осень. Да, а то меня никогда нет на кадре. Можно, Тебе нужно пожалуйста? робота купить. Ты еще этого надо дрона. Пожалуйста, на камеру. И дрон сверху Надо. летит. Дрона сверху, снизу. На Давай, самом деле, рассказывай. Когда я первый раз сюда одна приехала, вот первый час круто, но я еще люблю одна погулять, а потом скучно. Вот реально хожу и понимаю, что вот, ну, уже все, осмотрела за час, в принципе, Так. и уже скучно. А ты могла бы здесь жить? Я хотела здесь жить, но... Хотела? Да. А что тебя заставило поменять? Ты так близко меня снимаешь! Ты как папарацци, значит, не в рот такой. Как тебе? Нравится здесь жить? Ярославские шины. Правонарушители. Стоп. Ты. У меня есть идея. Это мой магазин, однозначно. Манит, манит, смотри. Возьми меня. Какой шоколад шикарный. Ну, вообще, прикольно. Ну-ка, сколько такая маленькая шоколадочка стоит? 6,95. Рубленый шоколад. Рубленый шоколад. 19 фантом баночек. 19. Ага. Ну, какао-баба? Какао-бабы. Джинджер. Смотри, как. Где какао? Вот. И чего они? Из них делают какао. А вот, смотри, сейчас поговорили об этом, и вот оно. Яблоки карамельные. Вау, вау, вау. Конечно, я бы... в 2 шагах от Apple Store. Ну, 50 ты не держал. Навряд ли бы я это кушала. Но... Да. Вот это вот выглядит не очень аппетитно. Пассивно так. Но очень мило. Вот протестуют ребята, каждый раз идет протест, и они вот показывают какую-то правду. Так что вот так вот. Они одевают лицо Гай Фокса. Вот так интересно в масках стоят. И так каждый год. Даже очень много арестов происходит в этот день. Слушай, сыроежество это еще хуже. Да, они там... Они ненормальные, они вообще... Правильно. Посмотрите, какая красота! Прям Рождество. Так блестит. Я прям как ворона прибежала на блеск. Нет! Я снимала, что мы идем под дождем. Мы конкретно под дождем. Ой, все, надо прятаться. Привет, это Настя. Сегодня мне посчастливилось подержать в руках телефон, но он почему-то с какой-то присоской. Юра мне подарил как телефон с присоской. Юра, что это за присоска? А что такое? Юра, что это за присоска? Юра, как ее брать? А как выйти? Назад. Хи-хи. Вот так. Вот так я буду себя снимать, Юра. Раз ты меня не снимаешь.
Ну что, нравится? Туфта. Очередное разводилово. Эта камера как будто приклеена просто... Что это за Вот фигня? мне тоже не нравится, что она выпирает. Ну ладно, берем 2. Юр, ты выбирая телефон и делаешь обзор, или ты просто покупаешь эмоционально? Меня зовут Владимир Постный. Вы никак не связаны с И ярославскими сегодня я шинами? приехал в ВАГ Так. для того, чтобы взять у вас интервью. Мои коллеги сказали, что вы никогда не покупали другого телефона, кроме iPhone. Просто поделитесь своими предсказаниями по поводу президентских выборов в России. Ай. Я думаю, Собчак не пройдет. И такой последний вопрос. Юрий, всегда приятно говорить с умным человеком. И как умный человек умному человеку, скажите мне, пожалуйста, где ближайший туалет? Да, страдает. Спасибо. Главное не на газон, главное не на газон. С вами был Владимир Постный. До новых встреч. Еще не доехали, уже началось. Всегда есть такие начнутся. Да, мы первые. Ну что, видно не алё, ну как и ожидалось. Не алё. Где залет? Он же там есть, а на видео нет. С Новым годом! Новый год намчится! Скоро все случится! Сбудется! Счастлив! Дорогие граждане Российской Федерации, я президент. Я поздравляю вас с новым 2018 годом! Я желаю вам, чтобы сбылись все мои мечты, все мои желания. Ура! Вперед! В очередь! Пятерочку! Давай бегом! А потом туда! Беги, человек! Неужели попали? Неужели? Шикарное место. Жаль, не видно на видео. Уху! Еще высоко. 3. Ура! Последние самые. Класс. Я думаю, сейчас еще одну. Уху! Они с балкончика смотрят. Сейчас пошли теплые.